Что должно делать абхазское государство, на что может повлиять и на что со стороны государства могут рассчитывать граждане Абхазии, которых лишают второго российского гражданства, признают на территории России иностранным агентом или запрещают въезд в РФ? На эти вопросы надеялись найти ответы депутаты, общественные деятели и журналисты. Но представители исполнительной власти, в частности министр юстиции и иностранных дел, которые были приглашены на это комитетское заседание, не пришли. Поэтому вопросов осталось больше, чем ответов. Чтобы сделать это общенародным таким обсуждением, и конкретные ответственные люди, которые должны защищать права своих граждан, МИД на внешнем контуре должен защищать права своих граждан, СГБ на внутреннем и так далее, президент и так далее. И поэтому мы, если в дальнейшем мы-то сегодня свою точку зрения выскажем, до них может дойдет, а может нет, просто играть в молчанку, мы задаем вопросы, а представители исполнительной власти будут молчать и не реагировать. Ну, вы знаете как, у нас других инструментов, кроме парламента, нету. Журналист Инал Хаши, которого объявили иностранным агентом в России, рассказал, что на новости о его новом статусе немедленно откликнулись в России и предложили бесплатную юридическую помощь. А в Абхазии никто из государственных деятелей, политиков даже не обозначил свою позицию по этой проблеме. Речь идет о состоятельности, по большому счету, нашего государства. Да? То есть, с точки зрения абхазского государства, все люди, которые подпали под эти санкции, нет никаких претензий у абхазского государства. Люди там, кто-то парламент, кто герой Абхазии, да, там дирижер, там я журналист, тоже какой-то, может быть, вклад небольшой сделал в это государство, в развитие. Но, то есть претензий нет. Но при этом хотелось бы, да, там это дело России, можно говорить, что это дело России. Но хотелось бы, наверное, чтобы это государство, вот эти институты огромные, которые мы ходим на выборы, для чего ходим, тоже как бы, чтобы было понятно, что это государство для ее граждан, для того, чтобы они защищали. Да, там заявить, ты не можешь там прийти на место российского Минюста там, или на место российского суда вынести какое-то решение, там, снять или отменить что-то, да. Но ты можешь заявить о своей позиции. Мы этой позиции абсолютно не слышим. У меня там 5 дней прошло. У Кана и у Ливана уже 2-3 месяца эта история тянется. Но мы хотим, чтобы государственные институты, министерства, там все эти службы членораздельно сказали, что эти люди добропорядочные граждане, что мы к ним претензий не имеем, что вот эти причины, по которым там все это, как бы их лишили гражданства, и которые имеют там абхазскую базу, они у нас как бы не квалифицируются как какое-то преступление или что-то. Ну, что-то сказать. Ну почему эта власть молчит? Любая власть, я не говорю, там, без разницы, кого бы избрали. Кстати говоря, и политические партии тоже молчат, я не знаю почему. Да? То есть, я вообще говорю об абхазской состоятельности. Какое мы государство строим? Минюст пришел бы, спросил бы, Инал, ты наш гражданин, мы хотим тебе помочь там, да, с какой-то юридической поддержкой. Да? То есть там какие-то права, омбудсмен у нас институт есть, тоже омбудсмен мог бы что-то заявить. То есть у нас, вот мы создали кучу институтов, а внутреннего содержания нет. Есть там автомобили, есть бензин выделяемый, аппарат, там, я не знаю, на командировки. Зачем вот это все? Объясните мне. Для чего это делается, если не для граждан? Вот у меня единственная вот эта проблема. Да? С этим иноагентством я как-то проживу. Наверное, как бы определили, и мне даже иногда приятно, да, на родине как бы почетной грамоты не получил, но там как-то определили, что, в общем-то, мой голос где-то слышат. Спасибо. По словам общественного деятеля Ишсоу Какалия, вызывает вопросы и то, что оценкой деятельности граждан Абхазии внутри республики и степени опасности для государства этой деятельности занимаются органы другой страны, а не абхазские правоохранительные службы. Наша МВД, прокуратура, СГБ даже не оценивает ситуацию верно. Так получается. Мне трудно об этом судить. Ну так получается, понимаете? То есть правоохранительные органы Абхазии по этому факту решения не принимают, а Российская Федерация принимает. Ну как это? Как это называется? Тоже, наверное, какая-то реакция должна быть. Когда будете говорить с исполнительной властью, то это тоже я рекомендую обратить внимание.
Понимаете, это тоже нездоровые какие-то признаки, понимаете? По словам Ливана Мика, важно услышать позицию исполнительной власти по лишению гражданства России, депортации и обвинению в иноагентской деятельности граждан Абхазии, так как события, из-за которых все это произошло, привели к тому, что в самой России пересмотрели межгосударственное соглашение, причину политической и социальной напряженности в стране, тогда как власти Абхазии это никак не комментируют. Устами очень высокопоставленных чиновников Сергеем Кириенко и Александром Новаком, да, они сказали о том, что соглашение не учитывало интересы абхазского бизнеса, абхазской власти, то есть абхазских граждан. Это было подчеркнуто, что следующее соглашение должно учитывать интересы абхазского народа и абхазского населения. Это очень четко было сказано. То есть российская сторона, если мы говорим о двухсторонних взаимоотношениях, она признала, что соглашение, по поводу которого состоялся митинг и последующие события отставки президента и премьер-министра, что это соглашение не отвечало интересам абхазского народа и абхазских граждан. Поэтому говорить о том, что мы можем обратиться в российский суд, а с чем? Если абхазская власть, которая допустила эту ошибку, она же допустила эту ошибку, когда согласилась с принятием этого инвестиционного соглашения. Она допустила эту ошибку. Теперь вместо того, чтобы исправить эту ошибку, нас лишают гражданства и остальных там, факторы происходят депортации. Это, кстати, Куджба – это один из активных участников этого процесса, который с точки зрения молодежи выступал против этого соглашения. И поэтому вот этот нюанс взаимоотношений, мы почему считаем, что это очень важно, позиция абхазской стороны как государства, что она признает то, что эти события не были беспочвенны, что это соглашение не учитывало, уже российская сторона это признала, не учитывала интересы абхазского народа, абхазских граждан, и поэтому последующие события, обвинения в том, что мы, так скажем, создаем, дестабилизируем ситуацию в Республике Абхазия, они беспочвенны. Общественный деятель Ахрабжани уверен, что запущенный процесс скоро может коснуться множества категорий граждан, так как, по его мнению, стоит цель зачистить общественно-политическое поле в республике и заменить на лояльное всем непопулярным решениям, которые будут приниматься далее. Мы склонны рассматривать вот это перечисленное как не отдельно взятые случаи, как тенденцию, как звенья одной цепи. И как вот эта верхняя точка этой тенденции, мы считаем просто беспрецедентную поддержку на этих выборах, которая была оказана одним из кандидатов иностранным государством. Вот все это вместе. Эта поддержка, то давление, которое оказывается на наших граждан, на мой взгляд, делается для того, чтобы расчистить здесь общественное политическое пространство, возможно, реформировать, изменить нормативную базу, заодно убрать из поля вот этих общественных активистов, но, естественно, свободную прессу. Мы стоим перед таким очень неприятным фактом о том, что наша страна может попасть под внешнее управление. И это, я понимаю, что это неприятно слышать, а может и непривычно слышать, я не знаю. Но если вы возьмете, сопоставите факты и проследите причинно-следственную связь, вы поймете, что то, что я говорю, не очень далеко от реальности. Той реальности, в которой мы с вами должны будем что-то делать.
А депутат Канкварчи предполагает, что продолжением всех этих событий может быть и приостановка репатриации. Он усматривает связь между депортацией, запретом въезда граждан Абхазии из Турции и волокиту вступлением в действие закона, касающегося самурзаканских абхазов. Это следственная связь такая, это череда вещей, которая произошла. Понимаешь, это не просто рядовой случай. Ты посмотри каждого отдельно взятый случай. Это люди, которые борются за независимость, за укрепление суверенитета Абхазии, извини меня. Это что, рядовой случай? Мы с Ливаном что-то пришли в Абхазии, спрятались и там наговариваем на Россию или на руководителей России, что ли? Или как-то неправильно себя ведем, что ли? Нет. Я больше вам другое хочу сказать. Здесь я вообще другое вижу. Вот вспомните выборы наши, 28 число. И пусть никто не обижается, потом там рога и копыта настаивает на все мои высказывания. Все другие нации автобусами завозили в Абхазию. Что сделали с нашими репатриантами? Это что такое? Почему до сих пор выбранный президент не прокомментировал это? Я не говорю о том, что там не дали открыть. Им не дали заехать. Слушайте, все это время худо, бедно, там могут где-то правильно потратили деньги, может где-то неправильно, но сама суть была. А репатриация, возвращение наших граждан, наших абхазов к себе на родину. Очень хороший закон, вы помните, вы тоже участвовали, Дауд Витальевич, по самурзаканским абхазам. Мы приняли закон? Приняли. Сколько? Больше года исполнительная власть до сих пор не сделала подзаконный акт, как должен этот закон работать. То есть этот закон не работает по самурзаканским абхазам. Сейчас нам предлагают вообще забыть наших абхазов, репатриантов. Это я так вижу. Инал Хашик призвал парламент взять на контроль расследования по анонимным телеграм-каналам, которые занимаются сливом информации на граждан Абхазии, навешиванием ярлыков и разжиганием розни в обществе. Мы уже как-то привыкли, что у нас 2-3 года здесь нас сопровождают различного рода анонимные каналы с абхазскими названиями, да, там они даже у меня такое ощущение было, что во время выборов они были частью одного шоу. Такой попытки расследовать, откуда все это идет. Там много, кстати говоря, документов сливали, которым я, журналист, доступа не имею. То есть... Мы не знаем, были попытки или не были. Не, но я бы хотел все-таки, что парламент какую-то комиссию создал бы и расследовал бы вот эту ситуацию. Хорошо, телеграм-каналов вы не найдете, но людей, которые там списки передавали. Вот сейчас у меня разбирательство будет в суде, я разговаривал с адвокатами, они говорят, ну там можно найти, говорит, документы, то есть вот то, что там они в сопроводиловке сделали, это должна быть сопроводиловка какой-то документации. Кто-то, видимо, какие-то бумаги на мое имя писал, наверное, отсюда тоже писали. Там это все всплывет. И для меня это очень хорошо, если отсюда всплывет, и я увижу эти корни. Но я бы не хотел бы, чтобы вы потом закапывали эти корни как можете. Я хотел бы, чтобы абхазское государство в конце концов раз и навсегда начало разбирать. Наши внутренние проблемы — это наши внутренние проблемы. И мы сами должны их разбирать, а не отдавать кому-то на откуп. Депутаты парламента не стали озвучивать свою позицию по данному вопросу. Общее решение еще будет вырабатываться. И к чему придут парламентарии, неизвестно. Но глава комитета по государственно-правовой политике парламента Дауд Хутаба предостерег общественных деятелей от завышенных ожиданий. Вы предлагаете какие-то очень жесткие формы реагирования. Стоит ли это делать, это другой вопрос. В любом случае в Народном собрании обсудят, я думаю, все возможные формы реагирования, да, и какое-то решение мы будем принимать, какое-то участие в любом случае в тех проблемах, с которыми столкнулись наши граждане, мы принимать будем. Я просто не хотел бы, чтобы были какие-то завышенные ожидания.
Дауд Хутаба рассказал, что намерен организовать встречу общественников с исполнительной властью. Возможно, это будет только встреча депутатов с министрами. Но так или иначе, история продолжится. И без внимания ситуация, при которой граждане Абхазии за внутриполитическую деятельность наказываются со стороны соседнего государства, без анализа и оценки не останется. Марьяна Котова, Валерий Квитвицкий, Тимур Гугохи, Абаза ТВ.